Состоялась премьера уникального смартфона Motorola Edge 50 Pro. Это первый в мире смартфон с сертификацией Pantone. Аппарат получил новейшую платформу Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3, шикарную яркую AMOLED-матрицу на 144 Гц, мощный блок камер и защиту по стандарту IP68. Всех приветствую, друзья! Вы на канале FaneShop, полезно и не очень. Компания Motorola представила свою новую флагманскую модель Moto Edge 50 Pro, которая, по словам производителя, является первым в мире устройством с сертификацией от Pantone для камеры и экрана. Производитель обещает правильную реалистичную картинку даже для оттенков кожи. Давайте же знакомиться с ним. Лайк, подписка на канал за старание и приступим. Начнем с того, что такое Pantone. Это институт цвета, выбору которых доверяют многочисленные компании. Организация создала свою стандартизированную палитру подбора цвета для полиграфии, благодаря чему компания стала одним из лидеров в своем сегменте. Другими словами, данная сертификация означает, что устройство способно сфотографировать и максимально правильно отобразить реалистичные цвета и оттенки человеческой кожи. Габариты аппарата следующие: 161 мм в высоту, 72,4 мм в ширину при толщине 8,2 мм. Весит наш герой 186 грамм. Материалы корпуса – стекло плюс старый добрый металл. Поверхность задней крышки выполнена из эко-кожи, а рамка металлическая. Есть версия и в эксклюзивном перламутровом дизайне. Вся лицевая панель прикрыта прочным закаленным стеклом, а сам аппарат не боится ни воды, ни пыли. Заявлена защита по стандарту IP68. Что довольно удивительно для этой ценовой категории. Напомню, это не флагман. Друзья, если вы хотите оперативно получать свежие новости о новинках, подписывайтесь на мой одноименный телеграм-канал. Там я каждый день публикую огромнейшее количество новостей и горячие предложения от AliExpress по самым выгодным ценам. Переходите, ссылочка внизу в описании. Новинка получила POLED-матрицу на 6,7 дюймов с довольно высоким разрешением 1,5К 2712 на 1200 пикселей с повышенной частотой кадров в 144 Гц. Экран довольно яркий, 2000 нит. Он выполнен по технологии водопад и плавно переходит в корпус, создавая впечатление полного отсутствия рамок. Соотношение экрана корпуса составило 92%. Плотность пикселей 446 точек на дюйм. На борту поддержка HDR10+, и хороший 100% цветовой охват DCI-P3. Матрица поддерживает технологию Always On Display и DC Dimming для безопасности ваших глаз. Надо особо подчеркнуть реальную цветопередачу, о которой я упоминал ранее, с правильными оттенками и реалистичную картинку на уровне флагманов. Motorola Edge 50 Pro построен на базе 8-ядерной платформы Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3, которая изготавливается по 4-нанометровому техпроцессу и состоит из одного суперядра Cortex A715 с частотой 2600 МГц, трех производительных ядер Cortex A715 с частотой 2400 МГц и четырех энергоэффективных ядер Cortex A510 с частотой 1800 МГц. За графику отвечает процессор Adreno 720, работающий на частоте 600 МГц, в связке с 8 либо 12 гигабайтами оперативной памяти типа LPDDR4X. Физической памяти у нас 128 либо 256 гигабайт формата UFS 2.2. Поддержка карт, к сожалению, не предусмотрена. Вся эта связка выбивает почти 850 тысяч баллов в бенчмарке Antutu 10. Аппарат получил блок камер, состоящий из 3 сенсоров и вспышки. Главный модуль на 50 мегапикселей с апертурой f1.4 и оптической стабилизацией изображения. Умеет писать видео до 4К при 30 кадрах в секунду, а также Full HD при 60 кадрах. Второй сенсор 10-мегапиксельный телевик с апертурой f2.0 и фокусным расстоянием 73 мм, что эквивалентно трехкратному приближению. Имеет также оптическую стабилизацию изображения. Ну и третий сенсор 13-мегапиксельный сверхширик с апертурой f2.2 и углом обзора в 120 градусов. Он также может использоваться и для макросъемки. Фронтальная камера здесь на внушительные 50 мегапикселей с апертурой f1.9. Способна записывать видео в 4К при 30 кадрах в секунду. Напомню, смартфон получил сертификацию Pantone. Это относится и к камерам, а значит аппарат способен запечатлеть, а главное правильно передать естественные оттенки и цвета.
Motorola Edge 50 Pro оснащен аккумулятором емкостью 4500 мАч с поддержкой быстрой проводной зарядки на 125 Вт и беспроводной на 50, что очень даже не дурно для аппаратов такой ценовой категории. Напомню, это среднебюджетник. Полный цикл заряда от 0 до 100% занимает всего 18 минут. Хочу уделить внимание и быстрому сканеру отпечатка пальцев, который расположился в экране. Он срабатывает молниеносно и безошибочно. У смартфона достойный виброотклик, а также качественное стереозвучание с Dolby Atmos на борту. По коммуникациям и датчикам здесь тоже все очень хорошо. Поддержка 15 бендов сетей нового поколения, VoLTE, Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.4, NFC модуль. На борту датчик приближения, гироскоп, акселерометр, датчик света, компас и датчик холла. В общем и целом весь джентльменский набор. Работает смартфон на новой операционной системе Hello UX на базе Android 14. Производитель обещает 3 года обновлений OS и целых 4 года обновлений безопасности. На прилавках магазинов аппарат поступит в 3 цветовых решениях – черном, синем и бежевом. Версия на 8-128 гигабайт с зарядкой на 68 Вт стоит $383, а за версию на 12-256 гигабайт с зарядкой на 125 Вт просят $430. Продажи стартуют уже 9 апреля. Ну как вам, друзья, свеженький аппарат от Lenovo? Пишите свое мнение. С вас лайк, с меня контент, не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить новые видео. Увидимся!